А что ты меня сюда притащила вообще? Буду тебя учить выживать в дикой природе. Хворост собирать умеешь? Нет. Хворост это который едят? Пиздец. Куда она бежит? Ебанутая. Я так и знала, что с ней не надо связываться. Тебя сейчас догоню. Где медведи? Господи. Хворост, блин. Хворост. Сухая ветка. Вот. Сейчас мы наломаем дров, как всегда. Блядь. Давай, учись ломать. Давай вот эту веточку. Почему я Молодец. здесь? Меня съедают комары. Зачем нам это? Я научила тебе, скажи. Ну что, бросай. Ты для этого меня сюда притащил?